Дамы и господа, следующий день съемок и снова город-герой Санкт-Петербург, Ленинград. Сегодня перед нами Дмитрий, добрый день, компания Басхол. Автобус Ютонг 2017 года выпуска. Машины продаются, потому что китайцев нет, заводы все встали, пароходы не приплывают, машины необходимо продавать. Сразу отмечу, что отличительная черта автобусов из Санкт-Петербурга не является там гниль, соль. Не-не-не, это все уже в прошлом. Москва впереди планеты всей. Суть этих машин в чем? То, что машины работали все это время на развозке. Футболисты, китайцы, корейцы, туристы, развозки. Большая часть работы была именно в летнее время, и пробеги на этих машинах минимальные. То есть машина 2017 года выпуска, пробег 303 тысячи километров. Соответственно, это не дальнобой, это не межгород. То есть машины работали в нормальном, щадящих условиях. Поэтому, Дим, как вообще жизнь молодая в трудное, нелегкое время? Ну, сейчас немножко нелегко. Нелегко. Да. Ну, надеемся, что завтра будет лучше. Да, надеемся. Отлично. Дим, слушайте, вот об автобусе. То есть вы сейчас, я так понимаю, партию машин продаете. Вот это 17-й год Ютонгов, да? Да. Самая первая партия, которая поставлялась в Россию. В двух словах об эксплуатации, то есть где эксплуатировали, как ремонтировали, ну в целом, то есть как вообще эксплуатация была? Ну, эксплуатация была, правильно заметил, городская, туристы. Петербург в основном, Петербург, да. ну да, в основном. Гараж, Эрмитаж, как говорится. Ну да, любимое место, где все Да. автобусы стояли. Вот. По ремонту машины надежные. Ну как Ютонг, по сути. То есть чем отличается Ютонг от всех других китайских машин, это надежность. Да, то есть это вечная Renault Logan машина. Вечная сел, машина. завел и поехал. Да. Завел и поехал. Мгм. По машине глобально меняли сцепление 298 тысяч. Это была первая замена сцепления. Это первая замена То сцепления. есть, заметьте, товарищ, одна замена сцепления, потому что большинство косяков приводит за собой водитель. Если сцепление обычно меняется на этих машинах, если мне память не изменяет, с Куликом, с КС Авто снимали ролик еще с Мишей Дизелем, там замена сцепления была на то ли 80, то ли 90 тысяч, при условии, что машина работала на межгороде. То есть, учитывая количество нажатий, то ли здесь, то ли там, У да. нас водитель, один экипаж. То есть Экипаж два не- человека, да? Экипаж не менялся. То есть все 5 лет экипаж не менялся. Ну, это немаловажно, потому что обычно, когда идет текучих кадров, само собой машина превращается уже в такое подобие Да. автобуса. Подобие автобуса. Ну, да. Это автобус живой. И у нас, в принципе, экипажи не меняются. Вот, что еще? Меняли плунжерную пару. Ага. Ну, Это в связи с топливом. это нашим. топливо, скорее всего, да. Все, таких глобальных нету. И самое главное, еще момент такой, коробка. То есть у них короба стоит Qjin, вот, которая самая-самая простая, потому что Ютонг только сейчас начал вдогонку за Жонтонгом ставить коробку Fast, которая миллионник настоящая. Здесь пробег 303. Что было с коробкой? С коробкой меняли крестовину. Крестовина, да? Ага. Все, проблем не было. То Вода есть попадала, замерзала. валы, подшипники, это Нет, все. нет. То есть продлиться на ней можно будет посмотреть, как переключается? Без проблем. Хорошо. То есть так, что у нас? Двигатель, коробка, электрика, я так понимаю, Электрика вообще в идеале, что не похоже на китайцев. что на других. Да. Какие? Не, говорить можно, у нас как бы, хотя мы представители компании Жонтонг Канкай, но мы говорим только правду, поэтому у Дмитрия в работе есть еще автобус, так, значит, Ютонг, Жонтонг, Да. какие еще марки? Все. То есть две марки. Ну, если время позволяет, как бы, да, то есть Жонтонг и Ютонг, то есть, сравним просто в двух словах, то есть не... Ну, по комфорту Жонтонг лучше, Ютонг чуть-чуть похуже. По эксплуатации Ютонг лучше, Мгм. Жонтонг требует сервиса. Очень Ну, частого сервиса, очень хорошего ухода. По мелочам, потому что По все время мелочам, мелочи. электрика, печки, Мгм. то есть охлаждение, вентиляторы, вот это все на Жонтонге очень слабенько. Если память не изменяет, у вас Жонтонги, в принципе, как эти Ютонги были первой версии, когда еще не было ручек на 19 год. Ну да, это еще была первая версия. Ну, да. Ну, то есть, опять же, еще раз подчеркну, что говорю, Ютонг это надежный, просто кирпич, то есть внешне, условно говоря, уже такой достаточно а-ля, наверное, дизайну уже лет 8 ему, да, потому что сейчас уже и Мармахи уже более современные, более цивильные делают, да. То есть, по надежности, говорю, то, что минимальное количество отказов, то есть для работы. То есть, условно говоря, боксинг там неудобное место водителя. То есть, машину сравнивать, да. То есть минимальное расстояние между сидушками, то есть минимальная комплектация, в целом.
Минимальное тут количество внимания. комплектация хорошая. Ну, в вашем случае, да, то есть у вас кулер, спальник, холодильник идет. Что-то я посмотрю. Вот так, по подвеске, по пневматике какие были нарекания, какие были? Никаких проблем. У них были моменты, связанные с передней ступицей. То есть это уже следующая, наверное, скорее Это версия. следующая была версия, как бы там блок подшипников стоит. То есть там она, здесь разборная. Да, здесь разборная ступица, тут два подшипника. А потом идонки, если Проблем нет. память не изменяет, уже на следующих версиях опять же поставили такую же ступицу, как и на этой машине поставили. Да. Все понятно. Дим, по кузову какие косяки, какие нарекания, потому что тут-то где какая? Мы стремимся к тому, чтобы человек сел, заплатил вам денежку, завел и уехал. Да? То есть какие вложения в этот автобус потребуются ребятам, которые будут покупать эти машины? По кузову таких глобальных вложений нет. Машина работала, не стояла. Есть, конечно, потертости, есть камушки. Таких гнили, ржавчины, ничего такого нет. Фатальных ДТП, чтобы там въехали, там Фатальных полкузова ДТП, повело? вообще ДТП таких не было. То есть потертости, город все-таки, там, столбик не увидели, там, что-то не увидели, бордюрчик не увидели. Ящик не увидели, железный Ящик не какой-нибудь, да? увидели, железный, да. То есть, если не изменяет память, то, что говорили, да, в задней части там была какая-то авария с участием стоящего шкафа, да, то есть, как бы, который случайно въехал в автобус. Да. Понятно, то есть там меняли стекло. Причем на стоянке. Ну, понятно. Да, замена заднего стекла была. Ну, все понятно. Боковые стекла. Все родное. Так, здесь у нас лобовое, ну, то есть, Скотчик. школы, Скотчики, кстати, вот да, еще и вот трещины. скотчики. Да. Ну, то есть, в принципе, под замену его уже можно тащить. Понятно. Так, по комплектации, значит, что у вас здесь еще раз в базовой версии стоит? Сидушки Кулер, обычные. Сидушки обычные, кулер, холодильник, спальное место водителя. Стандартное место водителя, то есть не люкс, ну, там обычно Нет, они не могут люкс, там обычное сиденье. с массажами делать. Нет, массажер стоит, нет подлокотников, массажер стоит. Ну, самая, условно говоря, простая Да. в этом плане. Все понятно. Тонировка, базовая версия, то есть Да. стандартная, не супер черная. Цвет, я так понимаю, это специальный цвет, который изначально директор компании Басхол заказывал Да, в таком да, вот окраске, и все автобусы у вас именно в У нас такой все цвет. автобусы, даже в Тонге, они в таком цвете. Ну, понятно, да. Хорошо, Дим, по салону там какие можете рассказать нюансы, моменты, там что потребуется? Может там сидушки перетянуть, Нет, салон довольно Может, так и пройдем, хороший. посмотрим, да? Вот, сиденья, смотрите сами, они не потертые. Ну, если будущий хозяин захочет, Химчистку можно сделать, химчистку условно сделать, такую говоря. легенькую химчистку. Тут не более того, все подлокотники, все целенькое. Ну, самое страшное, Ну, что здесь это можно сказать, тут- это истертые эти не обтекатели, как, господи, люки. лючки, да, по периметру. Вот. Ну, тут уже Не, ну, как бы, Это что эксплуатация есть, что есть, да. автобуса, да. Не, ну мы вчера были в Неаполе, там не стерто. За 23 стерто? миллиона, да. А здесь стерто. Не, ну, Ну, и поэтому, да, хочешь Неаплан Неаплан, с покупай Ютонгом, да. 3 тонга, один Неаплан, согласен. Вот, полки, потолок, ничего, вот. Ничего не болтается, ничего, все вот на месте, ничего не полопано, все работает. Самое прикольное, что, говорю, даже все заглушки на месте, нигде ничего глобально не отвалилось, то есть всё- Ну, потому что не отвалилось, не разбиралось, автобус сухой. Вот, ничего не течет в нем. Ну, что еще сказать? Ну, пакеты нигде не трескались, потому Нет, что не бывают случаи, трескались, когда окально нет. идет, пакеты взрываются, чем там Нет, не бухаются на трескались, ходу. все хорошо, кузов не играет, Мгм. соответственно, пакеты все родные стоят. Все целые. Ну, говорю, да, то есть сразу заметно, что машина работала именно не на маршруте, потому что маршрут, он сразу, там, автобус превращается в такой уже... Ну да, у нас даже, Укатанный, ушатанный даже вариант, да. могу сказать, что ни одного ремня не поменяли. Слушай, Все, даже родные, ремешки все все целые. родные ремни, Мгм. все работают. Ну-ка, ради прикола. Кстати, касаемо сидушек. То есть нет такого, что там начинает откидываться назад, не держит? Нет. То есть нет, ничего, нет. нигде ничего не меняли, все нормально, Вот да? все это, Ой, мама! как с завода пришло, все на месте так и стоит. Прикольно, Туристы, да? они, как правило, не откидываются, они не разваливаются, ехать недалеко. Откинутый турист это плохо. Да. Да. Чтобы такого не было. Так, шторки в базе, тонировка в базе, 2 телевизора в базе, аудиосистема в базе. Тахограф отдаете? Да. В подарок тахограф идет. Так, ну, руль обычный, не мультируль. Торпеда, трещин. Никто ничего головой здесь не ударился, ничего не расшиб, потому что бывали случаи, когда какие-нибудь толстые пассажиры заваливаются сюда, там, Нет. с какого-нибудь разгона там бьют.
все разбивают. Не, ну, в принципе, что можно сказать? Автобус пригоден к эксплуатации. Я говорю, что самое главное, что говорю, получил, сел и уехал где-нибудь в Владивосток, например. Да? Глобально ничего не обращаю внимания, да. Ничего здесь такого нет. Что... Понятно. Дима, большое спасибо за интервью. Поэтому дальше мы маленечко покатаемся, еще раз посмотрим там двигатель, там багажники и все остальное. Поэтому приедем в следующий раз уже с деньгами. Спасибо. Да. До встречи. Йоу. Так. О, звук Каменца. Ничем не... Слушай, ну по Вичае я вам скажу, что Вичае, блин, в разы интереснее, чем Каменц. Венчаешь были у нас? А на чем? На Ютонках. Да? 14 год. Блин, слушай. Точно, у вас же были же ютонки же еще. Самые первые Ютонки. Вы же самые первые в России, кто в 2014 году еще эти машины же завозил. Нет, не угадал. Ну, в коробке привыкать надо, конечно. Ну да, не, ну слушай, не, она нормальная, потому что я думал, что будет намного хуже все. Потому что, говорю, на ютонге вот этого года садишься, да, а сейчас, наверное, нет, такое, что ты там не попадаешь, блин. Нет, так вот даже посмотри, вот по ямам он сейчас едет. Он не стучит, не гремит. Ну да, кстати, потому что могло подбалтываться прямо так очень это серьезно. Хорошо, знаешь, что прикол? Вот, например, если сравнивать с Жунтонгом, у него же посадка же ниже. Ну да. Кто-то мне из клиентов из Подмосковья сказал, что когда они Жунтонг купили, у них ютонги были, и водители, которые пересели с ютонгов на Жунтонг, отвыкли от низкой посадки. Да. То есть ты ниже сидишь, как бы, да. такое дело. А здесь ты прям, ну, да, низкая на самом деле, ну, говорю, опять же. Да. Кажется, вообще в асфальт врезаешься. Да. Переезжаешь, что-то выезжаешь. Да. Ну да, вот, в принципе, что мы катимся по таким ухабам, в принципе. Опять же, да, то, что вот, говорили, да, мы, что следующие ютонги, вот, которые с 2018 года пошли, там уже подвеска еще мягче стала. Даже несмотря на то, что там она зависимая. Да, пошел, жесткий такой автобус. Ретардер работает? Да. Жесткий автобус, но он такой терпимый все равно. Сейчас он раскачается, все эти резинки, все блоки, он пойдет чуть-чуть помягче. Ну, зато по нашим дорогам ходовая терпит все. Это да, слушай, по ремонту они... Так, сейчас прямо, да? Направо. Ну, проблем нет вообще. Так, сейчас налево, да? Да. Ага, все, тельма работает. Все положения работают. Нареканий на тельму нет вообще. Блин, самое главное, когда на большом автобусе едешь, что высота, вот все время высота. Так. Эй, чувак. Опа. Опа, миллиметражи. На ютонге ни разу далеко не ездил. У нас был перегон ютонга, самый первый, еще вот с СКС Авто, с Куликом и с Владимиром мы ездили, тогда забирали его с Забайкальска. Блин. Ну, тоже было такое приключение. Как раз там еще строили дорогу вот, дальневосточную. Жопа хочет большего комфорта в данном случае. И вот руки там еще повесить бы, да. Слушай, да, и по приемистости еще вполне себе нормально. То есть, вообще огонь. Машина хорошая, безотказная. Так, сейчас куда? Прямо. Кайфово. Ну все, можем в Сочи ехать, слушай. Я готов. Легко. Ну все, вот, смотри, 1500, 90. Вот как раз тоже доктор прописал. То есть у них очень хорошо подобраны передаточные числа, коробка, двигатель и редуктор. За непристегнутые ремни в Питере как сильно карают? Да не особо. Ну да, все, вот он вышел прямо на тот уровень. 6-я передача, очень шикарно. Он резвенький такой, набирает очень хорошо. Я все хочу заехать, забрать Жунтонг с границы, либо Анкай, либо Жунтонг с Казахстана. Там еще по дорогам ни разу не ездил, чтобы можно было хоть показать, там, поснимать, то есть как там, чего, какая там дорога, то есть там же все другое, по сути. А когда ты знаешь, вождение автобуса есть какая-то романтика такая определенная. Понятно, что работать я на нем не буду, так просто там прокатиться ради прикола, там, 2-3 дня потерять там на перегон, ну, вполне себе очень так это продуктивно и романтично, я бы сказал бы даже. Нет, в этом есть какая-то
Ну да. Как ваша ситуация с водителями? Ну, достаточно плохо. Есть коллектив, который никуда не разбежался. Угу. Да, Наталья говорила, что когда была пандемия, приходилось максимально выплачивать зарплату только чтобы всех сохранить. Да. То есть машины все стоят, весь так сейчас прямо. Да, прям. Народ весь дома сидит, но зарплата вся выплачивается. Да, было. Начало пандемии было. Потом потихоньку начали работать. Сейчас в основном кого вы перевозите? Русские туристы. Русь. Несколько развозок. Ну, заводы сейчас понимаю, что вообще йог, да, все встает. Да, потихоньку встают заводы. Не, ну в этом году сезон будет, в любом случае, с русскими туристами все будет хорошо, потому что народу сейчас, по сути, как бы, вот, куда кататься, да? Да. Сейчас Питер, Калининград, с Байкала мне звонили сегодня, там тоже междугородний автобус нужен. Но там, конечно, на Байкале все в разы тяжелее, у них 2 месяца сезон, все, они отваливаются. Там только бэушковые. Ну, по крайней мере, вот сидя здесь, да, там сзади, конечно, я помню, что все-таки вибрация была такая, да, когда вот именно на низких оборотах идешь, сзади вибрация небольшая, ну, так скажем, не европейского автобуса, Нет, да? Вот. ну, не европеец, конечно. Сзади двигатель немножко слышно. Ну там да. Я вчера в Неоплане забыл отметить, что его завели. Его вообще не стало. Да, все. Зеркала не дрожали? Потому что помню, была на каких-то партиях Ютонгов проблема прям. Нет, мы их укрепляли. Ну то есть изначально, когда получили, была, да? Да, они приехали, они от кузова. То есть вибрация была, зеркал, они к кузову были не прикреплены. Там, да, какой-то был прикол такой очень дешевый, в том плане, что этого можно было избежать прямо на заводе, но почему-то его, так скажем, не заметили. Так, господа, ну теперь давайте пробежимся по автобусу, по внешнему виду, посмотрим детально все узлы и элементы, да. Но обращаем внимание, да, вот как и говорил Дима, то, что здесь есть потертости, удары, там какие-то сколы, но это в принципе все восстанавливается, все красится. Напомним, что морда у Ютонга, она железная, то есть к ремонту она подвергается очень-очень даже хорошо. По зеркалам они, вот как было видно во время движения, они не болтаются, их не кренит, поэтому вождение комфортное. Ну, по дверям 2 двери у него пневматические, тяги в данном случае у него установлены внизу, в дверях стоят стеклопакеты, то есть в этом плане достойный северный вариант, поэтому все very good. Касаемо рундуков, да, то есть посмотрите на размер этих гигантских ящиков, то есть здесь можно хранить много чего полезного и бесполезного. В данном случае у нас здесь хранятся и ботинки, и щетки, и масла, и куча аптечек, и в случае, если необходимо быстро доехать, стоит маячок, можно на крышу своего автомобиля поставить. Помещается дофига чего, закрывается на замки, и обращаем внимание, что замки, им уже 5 лет, они еще стоят старые. Подвеска у нас пневматика, дисковые тормоза, балка. Значит, давайте перейдем теперь к багажнику, измерим объем багажника в ромах. О, шикарный, вот, посмотрите, да, то есть можно здесь делать физические упражнения. Багажа в данном случае помещается достаточное количество. Если бы еще не было бы спальника, то его было бы еще больше. По настилу есть некоторые моменты, маленечко отошел, да, слушайте, на самом деле все сухое, его перед съемками не мыли, не чистили, как он был, так и есть, поэтому в этом плане все very good. ВИН-номер находится у нас в этой части, багажник обит тканью, то есть очень приятно, нету видимых вот этих кривых там или сварных швов, болтов и всего остального, да, в этом плане, конечно, ютонги молодцы. Есть освещение, нигде ничего не отошло, нигде ничего не отвалилось, поэтому машинке 5 лет, очень-очень даже приемлемо. Так, идемте с вами дальше. Средняя дверь, значит, к спальному месту есть прекрасная шторка, то есть можно уединиться здесь в случае чего. А вы что, не ложитесь? Есть отопление, освещение, кондиционер есть, потому что это немаловажно. В первых ютонгах кондиционер, спальное место шло как дупопция, и спальник шел, как кондиционер в спальнике шел как дополнительная опция, поэтому здесь он установлен. То есть если машина будет уходить у нас на юга, в этом плане можно не переживать, не беспокоиться.
жарко вам не будет, когда будете там спать. Напомню, цвет, вот этот прекрасный серебряный цвет, он металлик, то есть смотрится красиво, переливается. Задний рундук то же самое, гигантский большой, тоже куча полезных вещей хранится в нем. Он сухой, ничего нигде не протекает. Это очень немаловажно в наше... сложное время кусается. Значит, задний мост у нас стоит Dongfeng. В этой машине барабанные тормоза, пневматика. Ну, как мы и заметили во время вождения, что Тельма, она делает свое дело, и тормоза в этих автобусах меняются крайне редко. Стоит отметить ржавчину на задних вот арках. Ну, ржавчина есть ржавчина, от нее никуда не деваться. Это все же рабочий элемент и требует к себе просто внимания и, скажем, ремонта. Идем в следующий отсек. Здесь у нас идет мочевина Сферос. Мочевина в этой машине, вы понимаете, что с ней сделали, как бы так маленечко подрихтовали. Мочевины нет. Машина работает без мочевины, это магия. Как это сделали, мы говорить не будем. Есть система пожаротушения. Ну, здесь у нас еще фильтр. Защита, все стоит. Ржавчины глобальной, фатальной, слушайте, нигде нет, буквально какие-то, я бы сказал бы, даже не то, что не какие-то ржавчины, вообще нет. От слова совсем. Ну да, тут единственное, вот в этих местах, ну, это как бы такой расходный материал, поэтому ничего страшного. Так, ну что, по Каменцу подтеков нет, ничего нет. Как и Дима говорил, что его ремонту глобальному не подвергали, кроме топливной аппаратуры. 1-2 натяжителя, привод на компрессор, отдельный генератор на компрессор кондиционера стоит, двигатель ASL Евро 5, как повторюсь, что работает магическим образом без мочевины, система пожаротушения присутствует, ее не использовали, дополнительная шумо-теплоизоляция установлена уже с 2017 года, в этом плане нормально, расширительный бачок, электромуфта, ну, в принципе, добавить здесь нечего. То есть все итоги, все эти прекрасно все знаете. Машинка старая, добротная и всем уже хорошо известная. Камера заднего вида стоит в базовой версии. Здесь у нас был небольшой удар. Ну, это, в принципе, я думаю, что либо сделаете сами, либо отправите машину на СТО. Это все рихтуется, в принципе, за не очень большие деньги, поэтому это не страшно, это не смертельно. Значит, стеклопакеты у нас здесь стоят, тонировка, темная тонировка, кстати, она дополнительно стоит $700 на Ютонге. Она в базовой версии не идет. Стеклопакеты, кстати, все родные, то есть их не меняли ничего. Арки. Ну, то же самое, ржавчина пошла. Ничего страшного, ничего смертельного в этом плане мы не видим. Ну и давайте теперь, наверное, нырнем в салон автобуса, потому что у нас мало времени. Жду следующий автобус для съемки. Времени нет. Продолжаем наш автобусный осмотр. Так, по месту гида стоит в складном, выпирает, занимает энное количество прохода, что не есть год, но как бы это первая версия, поэтому простите как бы за издержки. Ну, по панели приборов тут все, в принципе, в классической схеме стоит, да, то есть стандартный тонкий руль, торпеда, блок приборов, в данном случае блок управления кондиционером стоит слева, иногда устанавливают его в передней части Тагоров. В подарок аудиосистема есть, камера заднего вида, камера заднего вида у него не работает, перегорела. Ну, ничего страшного, она стоит копейки, поэтому тоже ее можно купить, устранить, поставить, точнее говоря. 2 телевизора в передней, в средней части. Весь пластик сохранен, то есть трещин, глобальных царапин нет. Пол нигде не вспучен, все very good. По сидушке, да, действительно, у нее нету подлокотников, что не есть хорошо, но есть массаж опы. Массаж опа очень важный момент во время вождения, потому что устал, включил, взбодрился. Так, проходим дальше. Ну, по сидушкам 53 места. Стоит отметить, что немаловажно, автобус 12-метровый, 53 места, очень-очень-очень небольшое расстояние между сидухами. То есть, смотрите, мы сели с вами и уже уперлись в колени. Перевозчик сам для себя решает, какую машину покупать, либо в таком образце, да, там, либо есть итоги на 51 место, например, да. Тут уже в зависимости от комплектации. В принципе, если вы хотите сделать больше комфорт для пассажиров, вы можете купить данную машину, убрать эту грядку, чтобы это позволяет сделать сертификат. В сертификате есть 53 и 51 место, и в принципе раздвинуть, и будет более комфортно, и это будет очень-очень заметно. Значит, ну, как и говорил Дима, у нас ремешки, трехточные, они не болтаются, да, то есть они все сидят в своих рулонах.
Поэтому в этом плане как бы ну, очень эстетично смотрится, потому что есть как бы старые автобусы, когда ремни просто там болтаются на полу, их необходимо либо менять, там, либо их закручивать. В этой машине ни одного косого ремня я не видел. Напомню, что холодильник установлен в передней части, кулер стоит в задней части, система обдува, освещения, все ок, нигде ничего не выломано. Слушайте, все прямо крайне-крайне радует нашу психологию. Система отопления в данном случае стоит именно система отопления, не климат-контроль. А камера установлена в задней части, в средней части. Так, камера впереди не стоит. Ну, это можете поставить. Видеорегистратор. Вот. По салону. Ну, слушайте. Огонь. Ну, реально огонь. Опа. Так, USB у нас здесь есть. USB здесь. Под сидушками. То есть две пара на каждое сиденье стоит. Ну, слушайте, ютонг есть ютонг, поэтому время, качество, все пройдено. Поэтому хотите купить, обращайтесь, звоните нам, телефончики будут указаны внизу. ЛК 5 столица, Роман Дмитрук. Скоро с вами мы включаемся на новых и на старых автобусах. Всем мир. Жонтонг Анкай Пазы, ВЛК ты закажи.